Всем привет, с вами Анатолий. И что, продолжаем серию о том, как устроен печной бизнес в России. Я в Хакасии, в столице, в Абакане, на улице Веткина, 63. Здесь вот такой вот красивый мебельный салон. И стоит здесь работающий камин, а там дальше находится небольшой, на 35-40 квадратных метрах печной салон. И сегодня поговорим, как в 2023 году выживать индивидуальному предпринимателю, который занимается печами и дымоходами. Сергей. Всем привет, меня зовут Сергей. Тебе рассказывать, но вначале давай посмотрим на твое рабочее место. Что здесь есть? Здесь есть сертификаты, и начнем, с того, что я всех знаю. Домотехника – это элитные, дорогущие иностранные камины. В 2023 году, я думаю, есть с ними какие-то проблемы с дорогущими иностранными или нету? Да, Я просто пока не знаю. нет, пока нет. Нету. Кое-что, конечно, пропало, но пока все есть. Группа Пиазетта. Пиазетта, это тоже камины, наверное. Это итальянская фирма по производству каминов. Так, технокерамика, это, наверное, Тандыра. Это... Артон. Так, это я знаю. Алексей, Москва. Да. Астов, камины, Изистим, банные печи. Артон, еще Белфорд. АБХ, кратки, то есть камины. И видим, что огромное количество каталогов. Посмотрим. Прометалл, ВВД, Феррум, Крафт, Центр тепла, Феррум, Астов, Кавмет. Есть еще? Кавмет привозят? Есть. Изи Вот стоит Стим. печка. Харви, но это уже нету. Это можно отложить. Феррум, Изи Стим, Карина, дымоходы Вулкан, Карина, Прометалл опять. Так, то есть у тебя достаточно Димплекс. То есть у тебя продажи через каталоги, в том числе под заказ позиция. Да. Если взять следующее, вот печи, которые стоят в зале, и печи, которые под заказ, в процентном соотношении, что больше продается? То, что в зале стоит, или то, что под заказ идет? В основном все под заказ. Больше всего продается. Да, под заказ, потому что у нас не только продажа, у нас и установка, и разработка проектов полностью по баням и по каминам, полностью все. Я это заметил, потому что, видите, стоит 3D Max. То есть проекты делаете. Делаем. Если взять, так скажем, опять же, в процентном соотношении, что больше приносит денег, магазин или монтажи? 50/50. О, красота. Ну что, продолжим экскурсию, еще поговорим насчет, что лучше, что хуже. Это у тебя стоит Шидель. Точно. Да, Шидель образец, к сожалению, уже их нет. Ну, для красоты присутствует. Для красоты остался, а так мы их ставили достаточно много. Так, это у тебя плитки, Плитка, образцы. пироксенит, талькохлорид, змеевик. Местная, хакасская или импортная? Нет. Все не из Хакасии, но из России. Угу. Уголок потребителя венчают корона дымоходов. Это, подожди, дай подумать, подожди. Это дымок или нет? Это дымок, это вулкан. О, видишь, угадал. И феррум. И феррум. Линейка Крафт. Белой, калиновой ватой. Что продается у тебя больше? Продукция Феррум Крафт или продукция Дымок Вулкан и в процентном соотношении? Ну, с крафтом не так давно я начал работать, а по дымотехнике, по вулканам, где-то 50/50 также идет, что вулкан, что дымок. Вот несколько заказов уже было крафт, сейчас ставить, уже не ставить, а уже приступили к монтажу банной печи, это атмосфера, и там мы ставим дымоходы крафт.
Я просто, ну, я много чего знаю, но что-то не знаю. А домотехника и вулкан это как бы как Это один Гефест и технолит, наверное. не, как Гефест и дымоходы Вермилоджик, то есть что-то вместе, или это отдельно все? Домотехника, у них свой завод по производству дымоходов «Вулкан». О как. Это все вместе, как бы. Просто линейка у них по дымоходам есть, вот они занимаются Все, вот теперь оптовой я понял. розничной Я не продажей. знал этого. Видишь, всю Россию исколесил, только здесь узнал. Красота. Так, а что больше ставишь? Какие дымоходы, аустенитные или ферритные? Ну, наверное, ну, говорю опять же, 50/50. То есть мы уже под потребителя, под заказчика. Кто-то финансово смотрит, кто-то, если качество надо, то мы тогда ставим, конечно, там, Слушай, можно «Вулкан». я сейчас прогуляюсь по магазину, покажу, что у тебя есть, а ты на компьютере покажешь, что по отделке, по монтажам, какие проекты какие-нибудь, По которые баням можно могу показать. Вот показать, по по баням. каминам могу показать. Давай. Ты пока посмотри, а я пока расскажу, что я вижу в зале. Ну, во-первых, вот это вот шик, Тули Киви. Ну, одна из моих любимых облицовок. Объясню почему. Потому что вот такая вот роскошная дверь для поддачи воды на камне. Ну, единственный производитель, который делает нечто похожее, это, конечно же, Технолит. Ну, там дверца открывается не вот так, а, ну, знаете, на облицовке, по-моему, русский пар президент, ну, по-моему, как так называется. Ну, вот это вот основополагатели вставления дверцы со стеклом для получения парообразования. Ничего не ломается, ничего не бьется. Здесь специальная система. И еще здесь вот такая вот штучка есть для ароматизаторов. Здесь стоит изистим. Вот, видите, сюда тоже напрашивается дверца такая же прозрачная. Ну, это я так намекаю. А может, уже делают, я не знаю. Дальше еще один изистим. Здесь стоит камин. В каминах я не разбираюсь, ничего не могу сказать. Здесь термометры, гигрометры. Ну, обычные стандартные, баки, электрокамин. Соответственно, вся облицовка различная, возможная, которую можно использовать, там, печной угол сделать, соляные брикеты, термометр, гигрометр 212 ТЕФ, как видите, простые ковши, рустоподобный ковш, панно из можжевельника, пожалуйста, есть все. Карина, видим, что продается здесь, пожалуйста. Видно, что очень много заказов вот по таким вещам, потому что термозащита представлена чисто такая каминная. Это белая калиновая вата и вот забыл, это каминческая тема, очень мощный материал. Скамотек. О, Скамотек, точно. Здесь еще камины, здесь куча разных каталогов. Ну, смотреть не будем. Астав, Ферлюкс, Астав. Ага, Кавмет, Экокамин, еще Экокамин, Инвикта. Здесь, пожалуйста, вот такая вот конструкция для дачи, экологический камин, пожалуйста, атмосфера. Здесь электрокаменки Карины. О, вот с этой вот штукой клевой. Вот. И дальше здесь, опять же, экокамины, бахта, лира. Экокамина. И внезапно в таком дорогом месте чрезвычайно недорогая печь Везувий Оптима. То есть, ну, мне как бы сценарий понятен, то, что здесь все такое рассчитанное на средний класс, так скажем, тот самый, на котором держится страна. Так, ну, кроме одной печи, которая почему-то выпадает из всего общего. Ну, еще забыл, обливное устройство, производство изистим, разных литражей есть. Ну, как-то так, то есть не сказать, что много, но по тебе не сказать, что ты голодаешь, ты очень плотно выглядишь. Итак, монтажи спасают. Монтажи спасают и большой опыт работы, так как
каминами. Первый камин я сделал в 14 лет с отцом. И потом мы стали делать кирпичные камины. Но время меняется, люди хотят уже что-то новое, что-то безопасное, что-то современное, поэтому пришлось открыть свой салон и сами полностью работаем. Свои монтажники, не наемные, не левые, не какие-то. Вот все понятно. Наработанная клиентская база, правильно? Правильно. Сарафанное радио, правильно? Правильно. Правильно. И здесь данное место используется, скорее всего, как офис. Офис. Ну и есть свой склад, где храним какие-то определенные вещи, топки, дрова какие-то, печи, баны. А потом уже едем их ставить. Потому что люди заказывают, бывает чаще за полгода. Есть некоторые, которые за год у меня заказывали. И мы только сейчас их будем ставить. Итого, мое предположение, что это такой прям, знаете, полноценный магазин, ну неправильно. Это все-таки офис, в котором идет процесс работы с людьми, которые хотят себе отделку. Это основа. Основа. Во! Видите, как я догадался? И все благодаря тому, что есть большой опыт. О, давай посмотрим что-нибудь интересное. Могу показать такую достаточно эксклюзивную, не эксклюзивную, Конечно. а это... Вау, это вы все? Это мы. Это Туликиви Гриньон с дымоходом Шидель. Сделано порядка 7 лет назад. Такая вот печка. Достаточно большая. Что еще? Ну, нужно... Отделку парную какую-нибудь. О, красиво. Это вот камин. О, буржуйский. Такой в современном стиле. Тут кухня, тут зал и стоит по центру. Основное место как бы. Так, еще в процессе тоже Как все. говорит Сергей Геннадьевич, есть рынок, есть. Есть остов большой, метровый, вот тоже. В процессе еще все. Тут полки нет, все это делается. Парилки. Я больше Парилки. Вот по парилкам надо так. Ну, есть. Так, опять мы сюда убежали. Закроем. О, Это Изистим. ух ты. Слушай, а за счет чего вы делали вот эти вот гнутые ручки? Это фанера? все или клеили, это... нет, это с дерева все клеили. Слушай, золотые руки. Это ты сам делаешь или монтажник? Нет, это у меня бригада? монтажники, да, уже делают. Скажи, как вы называетесь? Мы так и называемся. Камины, печи, дымоходы. Значит, ребята, кто с города, ссылка снизу. Это прямо по красоте умеете, могете. Вау. Вау. Это печь такая вот тоже интересная. Так, ну, Слушай, ну уровень виден, ясен, понятен, поэтому дайте всякие вопросы тайные позадаю. Давай топ-3 твоих любимых банных печей. Первое место. Что больше всего любишь, что бы себе поставил? Себе поставил. Ну, у меня стоит, давно уже стоит Так. печка, у меня стоит вставка Туликиви. Тулики. Да. А второе, третье? Разделю их между атмосферой и изистимом. Ага. И те печи мне, в принципе, нравятся. А в каминах я вообще не разбираюсь. Скажи, вот какие камины в топ-3? В топ-3 Вот 23-й год с условиями всяких этих санкций и прочих. Астов, Так, Эко-камин. так. Ну и все, наверное. Все-таки остались наши такие производители, которые вышли на рынок благодаря ситуации, которая в стране сейчас. Импорта более-менее проблема стала, поэтому, наверное, Астов, Эко-камин. Ага. И то мы ставим. А если брать отопительные печки дровяные простые? Дровяные печки, вот, наверное, через 10 октября ребята пойдут ставить бахту. До этого мы тоже ставили бахту. Понравилась печка, как работает, как отопительная. Неплохо понравилась печка французского производства. Это вот Шаман, допустим, такого плана. Эко-камин, неплохие печи есть. Ну и по Астову тоже достаточно большой сейчас ассортимент.
А если мы говорим про отдел Кубань, то что у вас вообще принято, чем обшивать, отделывать? Может, или вообще ничем не принято, просто скажу, срубы одни ставят из кедра дешевого нашего, потому что не возят его, тут пилят где-то. Ну, даже ставили пинопремию, отделка, О, полки полностью стены были пинопремия. Не, ну вообще, что популярно? Вот, что у людей? Популярная, ну вот сейчас термоальха, термоосина нашего производства. Неплохой материал, достаточно качественный. Кстати, вот недавно Вон стоит. образцы пришли, вот такая вот, Вау. Вау. полочки, все это. А просто срубы не устраивают людей уже? Средний класс, как говорится. Нет, наверное, уже стараются чем-то отделать. О, как. Тут прям я вижу запаса образцов есть. Да, образцов много, все привозим, все на заказ, все рассчитываем, сколько досочек надо, куда, туда. Кстати, вот еще каминчик, тоже неплохой. Это эко-камин, угловая Да, это топка. новинка Да. камина. По красоте, по красоте. А какая тебе термозащита больше всего нравится, если говорим о проходном узле? Ну, я стараюсь туда ставить скамотек. Да. Скамотек. Да, то есть для нас тоже было как-то изумлением, когда мы приехали на объект, мы переделывали за людьми, и мы вскрыли, стоял каминная топка, проходной узел, мы его снимаем, а он стандартный, и на нем написано: запрещено для использования для каминов и печей, только для котлов длительного горения. И мы никогда не применяем, если мы ставим проходной узел, то мы делаем из скамолок короба, все изолируем, чтобы я спал спокойно и люди спали тоже спокойно. Это основное наше. Последний вопрос. Если бы у тебя не было опыта, но было бы желание открыть печной салон какой-то, да, там, с банными печами или еще что-то, то в 23-м году бы без того, что ты имеешь за плечами монтажников и опыт работы, стал бы открывать или не стал бы? Стал бы. Стал бы. Да. Ну что, ребят, все расспросил, все сами услышали, все ссылки снизу. Вот такое вот интервью. Давайте обсуждать. А тебе респект, почет, уважуха. Рад был знакомству. Аналогично.